예수님 부활하셨습니다. Иисус воскрес. 믿는 사람도 있고 믿지 않는 사람들도 있습니다. Определенно есть люди, которые веруют в это, есть люди, которые не веруют в это. 믿는 사람의 삶이 다르고 믿지 않는 사람의 삶이 또 다릅니다. И поэтому, соответственно, и образ жизни у людей верующих один, у людей неверующих другой. 저희들이 작년에는 부활절 예배를 못 드렸습니다. В прошлом году мы с вами не смогли провести вот это служение, посвященное Пасхе. 3월 중순부터 5월 말까지 가란틴 아주 강력한 가란틴 격리를 하는 바람에 전체 예배를 거의 2달 반 정도 못 드렸죠. Порядка 2,5 месяцев мы с вами вообще не собирались на служение, и туда попало и воскресенье пасхальное из-за жестоких условий и мер карантинных из-за локдауна. 작년보다도 사실은 더 심해요. 작년 부활절 더 심한데도 부활절 예배를 드릴 수 있는 것이 얼마나 감사한지 В 모르겠어요. реальности нынешние условия и так сказать, рост заболеваемости, они еще более, так сказать, острые, чем в прошлом году. Тем не менее, в этом году у нас есть вот эта Божья благодать, и мы можем собраться и провести это служение. 특별히 이런 어려운 시기를 지나면서 부활에 대해서, 부활절에 대해서 우리가 다시 한번 생각해 볼 수 있는 시간이 될 수 있기를 바랍니다. И искренне хотелось бы, чтобы вот это наше время сейчас было тем временем, когда мы по-особенному глубоко поразмышляли бы вот именно о факте воскресения Иисуса с учетом того острого такого момента времени, в котором мы живем. 뭐가 더 중요한지. Что более всего важнее? 걔는 달걀 중요하지 않습니다. Яйцо, оно не важно. 부활절 빵도 중요하지 않습니다. И куличи также не важны. 이 장식해 놓은 거 중요하지 않습니다. И все вот это украшение, может быть, в зале, это тоже абсолютно не имеет никакого значения. 이런 장식 때문에 부활절 계란 때문에 부활절 빵 때문에 예수님을 우리가 중요하게 생각하지 않고 예수님을 잃어버린다면 아무 소용없는 겁니다. Если мы из-за яиц, если мы из-за куличей, если из-за какого-то украшения мы забываем об Иисусе Христе, тогда этот смысл воскресения полностью теряется нами. 이 어려운 시기에 다시 한번 우리 생명교회 성도님들이 예배 참석한 여러분들이 부활에 대해서, 이 부활절에 대해서 좀 다시 한번 생각해 볼 수 있는 그런 시간 됐으면 И 좋겠습니다. поэтому хотелось бы, чтобы в это сложное время, в которое мы с вами живем, сейчас мы с вами, чтобы по-особенному поразмышляли о замысле вот этого воскресения Иисуса Христа. Насколько это действительно тот исторический факт, который для нас сегодня побуждает той истинной жизни, которую мы имеем во Иисусе Христе. 말에도 무게가 있습니다. Определенно мы все с вами знаем, каждое слово имеет определенную силу. 같은 말인데 누가 그 말을 하느냐에 따라서 그 말을 받아들이는 사람들의 무게감이 다르다는 거예요. И вот эта сила вот этого слова, в зависимости от того, кто говорит, эта сила чувствуется совершенно по-разному. 여러분들의 말의 무게감은 어떻습니까? Если бы ваши слова имели вот эту силу, что бы вы испытывали и чувствовали? 말이 무거운 사람이 있고 말이 좀 가벼운 사람이 있습니다. Определенно в соответствии с этим и есть люди, которые говорят, скажем, очень тяжело, есть люди, у которых слова исходят очень легко, запросто. 무겁다, 가볍다 이건 듣는 사람들의 반응에 따라서 달라지는 겁니다. То есть тяжело говорит или легко говорит, это различная оценка в зависимости от мнения и восприятия человека слушающего. 말이 무겁다는 것은 그 말을 신뢰할 만하다, 믿을 만하다 이런 것입니다. То есть, когда говорят о том, что слово сильно, это означает, человек, который слышит, у него появляется определенное доверие к этому человеку, к этому слову. 가볍다는 것은 신뢰하기 좀 어렵다 이런 뜻을 가지고 있습니다. Если слова легковесные, то это означает, что доверять этим словам особенно не очень хочется. 왜 그 사람이 말하면 그 말을 신뢰할까요? 믿을까요? Почему, когда человек говорит, иногда появляется некоторое доверие и симпатия по отношению к этому человеку и к тому, что он говорит? 만약에 저와 여러분 처음 만났으면 저도 여러분이 말한다고 그래 그거 다 신뢰할 수 있어. 제가 말한다고 듣는 사람이 내 말을 다 신뢰할 수 있어라고 말할 수 없다는 거예요. То есть, естественно, допустим, мы с вами встретились бы первый раз, естественно, говорить о том, что
первый раз встретившись и что-то друг друга говоря и в чем-то убеждая, сказать о том, что эти слова с вашей стороны или с моей стороны, другой, противоположной стороны, будет воспринято с доверием, об этом говорить сложно. 바로 신뢰할 수 있다는 이야기는 그만큼 이 관계가 좀 있다는 이야기죠. То есть появление или наличие доверия сказанному, то это доверие, что предполагает? Оно предполагает наличие некоторого предварительного времени общения, когда люди познают друг друга. 그 말을 신뢰할 만한 이야기는 내가 이 사람을 경험해 보니 이 사람은 말한 대로 주로 행하더라. 이 사람이 말하면 그 말을 듣고 그 말대로 할 거라고 내가 믿는다는. То есть, если мы провели с человеком определенное время, и мы теперь уже знаем характер этого человека, знаем как бы его слова в том плане, насколько они подтверждаются делом, соответственно, и через это время мы можем для себя сделать вывод, насколько у этого человека слова имеют смысл. 그렇지만 사람에게는 저도 마찬가지인데 100%는 없습니다. Но при этом определенно нужно помнить, что нету ни одного человека, и я в том числе, на все 100%, которые были бы совершенны в своих словах. 아니, 어떤 사람이 자기가 말하는 거를 100% 다 행하는 사람이 어디 있습니까? Где есть тот человек, который бы мог смело сказать, что он на все 100% исполняет все то, что он говорит? 그런 말은 인간은 사람은 100% 신뢰할 수 없는 존재라는 겁니다. То есть, другими словами, исходя из этого, простейший вывод относительно оценки человека. Человек не является тем существом, которому можно было бы на все 100% доверять. 민수기 23장 19절에 하나님은 사람이 아니시니 거짓말을 하지 않으시고 인생이 아니시니 후회가 없으시도다. 어찌 그 말씀하신 바를 행하지 않으며 하신 말씀을 실행하지 않으랴 기록하고 있습니다. В числах, книге Числа, 23 главе, 19 стихе, есть записаны такие слова. Бог не человек, чтобы ему лгать, и не сын человеческий, чтобы ему изменяться. Он ли скажет и не сделает, будет говорить и не исполнит. 하나님은 말씀하시는 대로 행하시는 겁니다. Бог, Он тот, который делает так, как сам сказал. 성경에 있는 모든 말씀을 말씀하시고 이 말씀대로 이루신 분이 하나님이십니다. Господь Бог есть тот Господь, который на все 100% исполняет все то, что Он сказал в Писании, что записал в Писании. 아멘. 예수님께서도 제자들에게 십자가에 달려 돌아가시기 전에 내가 고난당하고 십자가에 달려 죽고 부활할 것에 대해서 말씀하셨습니다. Иисус еще до распятия, пребывая с учениками, Он уже говорил им о том, что Он будет распят, что Он умрет, что Он третий день воскреснет. 그 말씀하신 대로 죽으셨고 말씀하신 대로 부활하셨습니다. Иисус по слову Своему умер и по слову Своему воскрес. 아멘. 우리 예수님도 말씀하신 대로 이루시는 분이십니다. Иисус также Бог, который делает так, как сказал. 1절 말씀 같이 읽어보겠습니다. Давайте мы с вами все вместе еще раз прочитаем первый стих. По прошествии же субботы на рассвете первого дня недели пришла Мария Магдалина и другая Мария посмотреть гроб. 예수님께서 십자가에 달려 죽으신 이후에 아리마대 요셉에 의해서 그가 사놓은 무덤에 장사되었습니다. После того, когда Иисус, будучи распятым на кресте, умер, Он был похоронен во гробе человека Иосифа из Аримафеи. 자, 오늘 본문 1절에 그 무덤에 장사되어 있는 예수님을 향해서 안식 후 첫날, 주일이겠죠. 지금으로 얘기하면 주일 아침 일찍 새벽에 마리아와 다른 마리아가 무덤으로 달려갔습니다. И мы с вами, как читаем здесь сейчас, первый день недели, то есть сегодняшним языком говоря, в этот воскресный день, две женщины, две Марии побежали рано утром к гробу. 여인들이 새벽에 일찍 무덤을 향해서 달려갔습니다. Женщины рано утром побежали к гробу. 왜 달려갔을까요? Зачем они пошли туда?
새벽에 무덤에 가는 일이 즐거운 일은 아니라 좀 무서울 수도 있는 일이잖아요. Определенно идти на рассвете к гробу, вряд ли это какое-то событие, которое радостно. И потом, мало того, так как это все-таки раннее утро, возможно, должен был быть и страх. 이 마리아와 다른 마리아 또 여인 몇 명들은 이 예수님의 제자들이 3년 반의 공생을 할 때 늘 예수님 따라다녔듯이 이 여인들도 늘 함께 다녔던 그런 무리 중에 한 부리였습니다. Вот эти две Марии были из числа тех женщин, которые вместе с толпой были всегда вместе с Иисусом, когда Он в течение своего земного служения с учениками проводил 3 с лишним года на этой земле. 우리가 이 여인들도 예수님께서 하셨던 말씀을 기억하고 있다고 우리가 추측할 수 있다면, То есть, если бы мы с вами могли бы еще раз как бы заглянуть и утвердиться в том, что эти женщины, которые слышали Слово Иисуса и имели в своих сердцах Его, 어떤 말씀이냐면 고난당하고 죽고 부활하신다는 그 말씀입니다. то есть мы могли бы увидеть внутри этих сердец то слово, которое им Иисус неоднократно говорил. Какое слово? Он умрет, Он воскреснет. 그렇다면 이 여인들이 예수님께서 하신 말씀을 기억하고 금요일 돌아가셨으니까 토요일 주일 아침 됐으니까 아침 일찍 가서 말씀대로 되나 우리 확인하자 보러 가자라고 달려갔다는 거죠. Тогда мы можем сказать о том, что эти женщины, помня о том, что, как говорил Иисус, что ему в 3-й день Он воскреснет, тогда в пятницу Он умер 1 день, в субботу 2-й день, и в 3-й день, в 1-й день недели, рано утром, они, помня это слово, побежали посмотреть на этого воскресшего Иисуса. 주님이 하신 말씀을 믿고 그 말씀 확인하기 위해서 새벽 일찍부터 달려갑니다. То есть они, помня слова Господни, на рассвете побежали для того, чтобы утвердиться в слове, которое они слышали от Господа. 믿지 않았다면 뭐하러 새벽 일찍 그 여인들이 무덤을 향해 가겠습니까? Если бы они не верили, зачем им нужно было утром рано бежать к гробу? 그런데 제자들은 왜 여인처럼 행하지 않았을까요? Но тогда весь вопрос, а почему же ученики не сделали, как эти женщины? 제자들은 예수님 하신 말씀을 다 들어서 알고 있습니다. Ученики определенно тоже помнили эти слова, которые говорил Иисус. 하지만 새벽 일찍부터 그걸 확인하려는 마음은 여인들처럼 없었던 Но 것 у 같습니다. них не было, так же, как у этих женщин, рано утром желания утвердиться в этом слове, которое Иисус говорил. 다른 복음서에 보면 이 무덤을 군인들을 통해서 지키게 만들었기 때문에 그 제자들이 그 무덤을 미리 가지 못했던 이유도 있습니다. 왜냐하면 제자들은 군인들에게 알려져 있는 사람들이니까. Если мы с вами посмотрим все 4 Евангелия, то мы с вами увидим, что этот гроб или гробница, где было положено тело Иисуса, оно охранялось воинами. И ученики не могли пойти туда, к этому гробу, для того, чтобы удостовериться, что произошло с Иисусом, потому что лица апостолов были знакомы для этих воинов, и поэтому они, естественно, испытывали страх. 그 여인들, 이 마리아와 다른 마리아가 이 제자들이 못한 이 틈새를 잘 메꾸어주고 있습니다. То есть, другими словами, вот сейчас вот эти женщины, они играют хорошо как бы вот эту роль связующую и как бы заполняющую те трещины в сердцах у учеников у Иисуса Христа. 이 부활의 날에도 여인들이 제자들보다 더 큰 역할을 했습니다. То есть, другими словами, в этот день воскресения эти женщины, они сыграли еще более значимую роль, чем ученики Иисуса Христа. 기독교 2000년 역사에 그래서 우리 여성들이 엄청난 역할을, 믿음의 역할을 그에서 하고 있습니다. В реальности на протяжении 2000-летней истории церкви роль женщины, действительно роль женщины в истории церкви очень большая. 교회 절대 다수가 여성입니다. Как правило, большее число членов церкви – это женщины. 남성들보다 더 잘 교회를 섬기고 있습니다. Они более активны в служении, нежели братья. 맞습니까? Согласны, нет? 남성들보다도 다수를 차지하고 있고 남성들보다 더 열심으로 교회를 섬기는 분들이 여인들입니다.
Именно женщины по сравнению с мужчинами, они более активны, более усердны в служении церкви. 우리 생명의 교회 우리 여성도님들도 이 새벽 미명에 새벽 일찍 그 믿음을 가지고 예수님을 향해 달려나갔던 마리아와 다른 마리아처럼 그런 믿음을 갖는 사람들로 이 땅에서 이 교회에서 세워지길 바랍니다. Искренне желаю, чтобы и сестры, члены церкви «Шлях життя», подобно вот этим двум Мариям, которые рано утром побежали к гробу Господню, чтобы вы также и в дальнейшем были также усердны и активны в служении перед Господом Богом, чтобы Господь Бог вас по-особенному использовал здесь на земле ради своей церкви. 우리 생명의 교회 우리 모든 여성들을 여인들을 제 이름으로 축복합니다. Именем Господним я благословляю всех сестер, членов церкви «Шлях життя». 여러분들을 통해서 하나님께서 이 땅에 이 교회에 이 지역에 이 사회에 여러분의 가정에 놀라운 주의 뜻을 이뤄가기를 주 이름으로 기원합니다. Именем Господним благословляю, чтобы через вас, через сестер, Господь Бог творил свою благую, угодную, совершенную волю не только здесь, внутри церкви, но и через эту церковь, чтобы Господь Бог благословлял и округу. 우리 생명교회 여인들이 이 오늘 1절에 무덤을 향해 달려나갔던 마리아와 다른 마리아보다 더 좋은 믿음을 갖는 그런 믿음의 사람들 되기를 주 이름으로 기원합니다. Именем Господним благословляю, чтобы вы, сестры, имели веру значительно горячее, значительно более, нежели у этих двух Марий, которые на рассвете побежали к гробу Господню. 2절과 4절 말씀을 읽어보겠습니다. Читаем со 2 по 4 стихи. «И вот сделалось великое землетрясение, ибо ангел Господень, сошедший с небес, приступив, отвалил камень от двери гроба и сидел на нем. Вид его был, как молния, и одежда его бела, как снег. Устрашившись его, стерегущие пришли в трепет и стали, как мертвые». 4절에 그 지키던 자들은 다른 복음서에 기록되어 있는 것처럼 군인들이었습니다. В реальности, как мы с вами знаем, этот гроб был охраняем воинами. 아무로 많은 군인이 좋은 무기를 가지고 있어도 초자연적인 현상 앞에서는 어떻게 힘을 쓸 수가 없습니다. Но факт остается фактом, как мы с вами здесь читаем, произошло сильное землетрясение, то есть, другими словами, сверхъестественное событие произошло, перед которым самые сильные, самые могучие солдаты с самым лучшим прекрасным оружием в руках, перед этим сверхъестественным делом никто бы не устоял. 여러분, 군인들이 얼마나 무서웠으면 죽은 자처럼 있었겠습니까? Насколько эти воины испугались, что они выглядели как мертвые. 주님의 권능 앞에서는 설 수 있는 것이 아무것도 없습니다. Другими словами, нет ни одного человека, который бы мог выстоять перед властью Божьей. 세상에 강력해 보이는 무력도 권력도 주의 권능 앞에서는 아무것도 아니라는 사실 여러분 꼭 기억하십시오. Пожалуйста, помните, обязательно помните это о том, что перед Божьей властью, перед Его мощью не устоит никакая самая сильная, самая мощная армия или власть этого мира. 여러분, 부활은 이 초자연적인 현상은 우리 과학으로, 우리 이성으로 해결할 수, 설명할 수 없는 일들입니다. Воскресение, поэтому не стоит пытаться объяснить какими-то познаниями в области науки, пытаться объяснить и разъяснить его сущность. 다른 말로 하면 부활은 우리 사람의 인간의 영역이 아니라는 거예요. То есть, другими словами, воскресение – это не то, что возможно человеческим усилием. 신의 영역이고 하나님의 영역입니다. То есть, это именно то, что принадлежит божеству, принадлежит Богу. 여러분 기억하십시오. 부활은 하나님께서 하신 일입니다. Помните, пожалуйста, о том, что воскресение – это то, что совершает только Господь Бог. 그렇기 때문에 역사적인 사실입니다. Именно поэтому это исторический факт. 그래서 우리가 부활은 이해하고 부활은 그러니까 설명을 요구하는 게 아니고 부활은 믿으면 됩니다. Поэтому нам нет необходимости
это воскресение пытаться каким-нибудь образом объяснить и подвести к этому. В это нужно просто верить. 아멘. 5절에서 6절 말씀 드리겠습니다. Читаем 5-6 стихи. Ангел же, обратив речь к женщинам, сказал: «Не бойтесь, ибо знаю, что вы ищете Иисуса распятого. Его нет здесь, Он воскрес, как сказал. Подойдите, посмотрите место, где лежал Господь». Аминь. 천사들이 여인들에게 말합니다. Ангел говорит сейчас женщинам: 무서워하지 마라. не бойтесь. 너희는 저기 있는 군인들이랑 다르다는 거예요. Тот, кого вы сейчас ищете, и то, что вы думаете, это другое. 군인들과 여인들, 그러니까 예수님을 믿지 않는 사람들과 예수님을 따르는 사람들은 다르다는 겁니다. То есть, другими словами, через этот разговор ангела мы с вами видим еще раз разделение между воинами и этими женщинами. Другими словами, между человеком верующим и человеком неверующим. 그렇기 때문에 너희들 저 군인들처럼 무서워하지 마라. Именно поэтому эти слова ангела, они перефразируются таким образом: вы не уподобляйтесь этим воинам, не бойтесь. 여러분 이 말씀을 기억해 본다면 주님께서 다시 이 땅에 재림하실 걸 여러분 믿으십니까? Веруете ли вы, что Иисус придет в этот мир снова? 아멘. 재림하는 그 순간에 믿지 않는 사람들은 이 군인들처럼 다 죽은 사람처럼 될 것이고요. 믿는 사람들은 마리아처럼, 다른 마리아처럼 우리 하나님을 기뻐하고 찬양하며 할렐루야 할 것입니다. То есть, другими словами, вот эта история еще раз, она напоминает и подводит нас к этой истине, в которую мы верим. Когда Иисус придет сюда во второй раз, неверующие люди, они будут все как мертвые эти воины. И все те, которые веруют в этого Иисуса Христа, когда Иисус придет сюда во второй раз, мы будем подобны вот этим Мариям. 부활은 무서워할 일이 아니고 즐거워하고 감사하고 축하할 일이라는 거예요. То есть, другими словами, воскресение – это не событие, которого нужно бояться, а это событие, которое порождает радость, надежду, это порождает великое веселье. 그러면서 천사들이 여인에게 예수님께서 여기 계시지 않고 너희들에게 말씀하신 대로 살아나셨다. 확인해 봐라. Итак, сейчас этот ангел говорит этим женщинам: тот Иисус, который вам уже сказал об этом, Он воскрес, Его здесь нет, вы можете зайти, проверить это. 말씀하신 대로 되셨다는 거예요. 말씀하신 대로 예수님 부활하셨다는 거예요. Другими словами, ангел еще раз делает акцент на том, что Иисус воскрес так, как Он и говорил по слову Своему. 여러분, 무덤을 지키던 군인들과 이 무덤을 향해 달려갔던 이 두 여인 마리아와 다른 마리아는 다른 부류의 사람들이에요. То есть, другими словами, воины, которые сторожили эту гробницу, и две эти Марии, которые прибежали к гробу Иисуса, они относятся к разным категориям людей. 군인에게는 무서운 일이지만 마리아에게는 영광스러운 일이 됩니다. Для этих воинов это воскресение Иисуса стало причиной страха великого. Для двух Марий, которые прибежали сюда к гробу Господню, это событие стало прославляющим событием. 기쁨에 믿는 자들에게 이 부활이 기쁨의 좋은 소식이라는 사실입니다. Другими словами, это воскресение, оно является той поистине радостной доброй вестью, которая побуждает подъему, вдохновению через это воскресение 이 Иисуса. 부활이 여기 예배 참석한 여러분들에게도 기쁨의 복된 소식이 되기를 주님으로 기원합니다. Именем Господнем благословляю, чтобы вот эта весть о воскресении Иисуса также стала источником радости для всех вас, присутствующих на этом месте. 아멘. 7절 8절 말씀하시겠습니다. Читаем вместе 7-8 стихи. «Ибо идите скорее, скажите ученикам Его, что Он воскрес из мертвых, и предваряет вас в Галилее. Там Его увидите. Вот, я сказал вам». И выйдя поспешно из гроба, они со страхом и радостью великою побежали возвестить ученикам Его. Аминь. 천사들이 여인에게 다시 말합니다. Итак, ангелы говорят женщинам: 제자들에게 그 주님이 부활하셨다고 그 소식을 알려라. идите передайте ученикам, что Господь воскрес. 그리고 부활하신 후에 만나기로 했던 장소 갈릴리에서 만나자고 했던 그 만나자고 하셨다고 전해라.
И еще раз напомните им, как говорил еще Иисус, предварял о том, что после воскресения вы встретитесь в Галилее. 마태복음 26장 32절에 이렇게 기록합니다. 그러나 내가 살아난 후에 너희보다 먼저 갈릴리로 가리라. Иисус говорил эти слова, записанные в Матфея 26:32. По воскресенье же моем предварю вас в Галилее. 예수님께서 분명하게 내가 죽었다 살아날 것이고 살아나면 너희보다 먼저 갈릴리에 가 있을 거야라고 미리 다 말씀해 То есть 주셨어요. Иисус уже заранее сказал, что когда я воскресну, я буду впереди вас, я буду раньше, чем вас, просто ожидать вас в Галилее. 그 천사들이 여인에게 그 말을 메시지를 전하라고 얘기하는 거예요. Ангелы передали это послание, эти слова Иисуса этим женщинам еще раз, чтобы они напомнили другим ученикам. 우리가 만나자고 한 그 갈릴리에서 보자. Встретимся там, в Галилее. 주님께서 제자들에게 말씀하시고 약속했던 그 장소에서 만나자고 하셨어요. Итак, Иисус, говоря своим ученикам слово, даруя им свои обетования, сказал им заранее и место, где они должны будут встретиться. 죽기 전에 주님께서 제자들에게 말씀하셨던 거예요. То есть Иисус до своей смерти уже ученикам все сказал. 이 제자들에게 약속하셨던 거예요. То есть Он обещал ученикам. 오늘 이 시대에 예수 그리스도를 믿는 사람들은 예수를 따라가는 작은 제자들인 줄 믿습니다. Я верю в то, что сегодня верующие в Иисуса Христа христиане, они являются вот учениками Иисуса. 아멘. 생명교회 성도 여러분들 예배 참석한 여러분들 주님의 제자들입니까? Вы, которые сейчас находитесь на этом поклонении, члены Церкви Шлях Життя, являетесь ли вы учениками Иисуса? 아멘. 여러분들은 여러분이 예수 그리스도를 구주로 고백하고 예수님 따라 살기로 다짐하는 그 순간 주님의 제자가 되는 거예요. С того момента, как вы приняли Иисуса Христа в свое сердце, с того момента, как вы решили последовать за Ним, с этого момента вы становитесь учениками Его. Аминь. 제자들과 이 주님이 늘 각각 교제하고 말하고 이런 관계가 계속해서 우리가 돼야 된다. То есть, поэтому в нашей жизни, которую Господь Бог продлевает на этой земле, очень важно, чтобы как ученик Иисуса Христа мы стремились к тому, чтобы иметь близкие отношения с Иисусом. 여러분이 말씀을 읽을 때, 여러분이 기도할 때 하나님께서 주님께서 여러분에게 말씀하신 것도 있고 여러분에게 약속하신 것들도 있을 거예요. Среди, когда вы будете читать Слово, когда вы молитесь, определенно будет то Слово, которое Бог говорит вам, слово обетования или слово какого-то напоминания. 여러분의 개인의 생각이 아니고 여러분 뭐 다른 어떤 것이 아니고 주님께서 주신 말씀이라면 주님께서 하신 약속이라면 여러분에게 한 말씀과 여러분에게 한 약속이 반드시 이루어질 줄로 믿습니다. И если это не слово, которое вы хотите, которое исходит из ваших личных каких-то побуждений, помышлений и планов, а именно действительно слово от самого Господа, то это слово, пожалуйста, помните, оно обязательно исполнится и претворится в вашей жизни. 여러분의 삶 속에서 주님께서 여러분 각자에게 말씀하시고 약속하셨던 것들이 이루어지는 것들을 경험하는 삶을 사시기를 주의 이름으로 기원합니다. Именем Господним благословляю, чтобы вы жили той жизнью, в которой, помня о Слове Божьем, которое Бог говорит вам, чтобы это Слово вы видели и реализацию этого Слова, другими словами, то, что произрастает из этого Слова Божьего. 아멘. 9절 10절 말씀입니다. Читаем 9-10 стихи все вместе. 9-10 стихи. Когда же шли они возвестить ученикам Его, и сей Иисус встретил их и сказал: «Радуйтесь». И они, приступив, ухватились за ноги Его и поклонились Ему. Тогда говорит им Иисус: «Не бойтесь, пойдите, возвестите братьям моим, чтобы шли в Галилею, и там они увидят Меня». Аминь. 여인들이 그렇게 고대하던 주님을 만났습니다. Итак, эти женщины наконец-то встретились с тем Иисусом, которого долго так ждали. 우리 삶 속에서 우리가 기대하고 고대하는 주님께서 우리를 만나 주실 줄로 믿습니다. Я верю, что Господь обязательно встретится с нами, с теми, которые в своих сердцах ожидают и
долготерпят до вот этой встречи. 부활하신 주님을 만난 이 여인들은 이제는 100% 확신이 들었습니다. Эти женщины, которые встретились с этим воскресшим Иисусом у его гроба, они теперь отныне на все 100% утверждены в этом. 천사들이 말했을 때는 눈으로는 안 보이는데 귀로만 듣는 거잖아요. То есть, когда говорил ангел, они не видели своими руками, они просто слышали ушами. 근데 이제는 눈으로 직접 봤잖아요. Но теперь они уже увидели собственными глазами. 우리는 정말 눈으로 보는 것이 중요한 시대 제대로 살고 있습니다. И мы с вами живем в то время, когда действительно очень многое становится важным именно через то, что мы видим это. 사람들은 봐야, 눈으로 자기가 봐야 그렇게 믿습니다. Люди должны увидеть собственными глазами, тогда они веруют. 오늘 이 시대에 살아가는 우리들도 영적으로 우리 주님을 보게 되는 역사가 있기를 주님을 기원합니다. Именем Господня благословляю, чтобы в нашей жизни также были те моменты, чтобы мы могли своей духовностью, своими глазами видеть этого Иисуса. 영적으로 주님을 만나고 영적으로 주님을 봐야 그때 100% 그 부활이 여러분의 것이 되는 줄로 믿습니다. 진짜 부활이 되는 줄로 믿습니다. Действительно, вот эта вера воскресения, она становится действительно вашим приобретением, вашей личной собственностью, когда вы действительно, веруя, видите Его. 이래야 진짜 부활에 대해 여러분이 그 부활의 주님을 전하는, 증거하는 그런 삶을 살아갈 수 있습니다. Именно только тогда можно жить действительно той жизнью, в которой ты будешь являться искренним, истинным проповедником Слова Божьего о Его воскресении. 영적으로 주님을 만나고 주님을 보게 되고 너무 생생하고 그 감격스러워서 그 내가 만난 주님을 전하지 않고는 못 배기는 거예요. То есть настолько ты сейчас горяч, настолько ты преисполнен вот этих ощущений от встречи с этим живым воскресшим Господом, что ты просто-напросто не можешь терпеть, чтобы не говорить. 예레미야 20장 9절에 이렇게 기록합니다. 내가 다시는 여호와를 선포하지 아니하며 그의 이름으로 말하지 아니하리라 하면 나의 마음이 불붙는 것 같아서 볼수에 사무치니 답답하여 견딜 수 없나이다. Иеремия 29, 20 главе 9 стихе написано: «И подумал я, не буду я напоминать о нем и не буду более говорить во имя его. Но было в сердце моем как бы горящий огонь, заключенный в костях моих, и я истомился, удерживая его, и не мне». 오늘 예레미야의 이 마음이 부활의 날을 맞이하는 우리 생명길 교회 성도님들의 마음이 되기를 주의 이름으로 기원합니다. Именем Господнем благословляю, чтобы сердце вот этого Еремии, оно сегодня было вашим сердцем, сердцем, которое настолько горит вот этим воскресением Иисуса Христа. 아멘. 그리고 예수님께서 여인들에게 재차 갈릴리에서 만나자고 전해라 말씀하십니다. И этот воскресший Иисус говорит этим женщинам: передайте ученикам, чтобы мы встретились в Галилее. 그럼 갈릴리가 어디입니까? Тогда Галилея, где это? 예루살렘에서 동북으로 좀 떨어진 도시입니다. Это место, которое находится чуть восточнее, выше Иерусалима. 그 갈릴리는 갈릴리 호수, 갈릴리 바다를 끼고 있는 지역입니다. Это то место, где и находилось раньше Галилейское море-озеро. 그리고 예수님의 공생의 대부분의 시간들을 바로 그곳에서 제자들과 함께 보내셨습니다. И именно в этом месте Иисус провел некоторое время своего служения, и в этом служении отправлял туда своих учеников. 예수님 가끔 예루살렘도 오시고 어디 가셨지만 거의 대부분의 시간들을 갈릴리 지역에서 보내셨어요. Определенно Иисус во время своего служения на земле, Он посещал разные города и селения, но большую часть времени своего служения Он посвятил именно здесь, в Галилее. 갈릴리는 예수님과 제자들이 같이 먹고, 같이 자고, 같이 이야기하고, 같이 하나님의 일을 하고 그런 장소입니다. То есть Галилея это было то место, где Иисус вместе со своими учениками мог есть, пить, проводить наставления, проводить определенное время.
너무도 익숙한 곳이라. То есть это то место, которое очень привычное. 제자들에게 너무 의미 있는 장소인 거예요. Для учеников это очень значимое место. 여러분들에게 있어서 그렇게 익숙한 장소가 어디입니까? Для вас, где это место, к которому вы очень-очень привыкли? 교회입니까? Церковь ли это? 여러분의 가정입니까? Или, может быть, это ваша семья? 기도하는 골방입니까? Или, может быть, это какая-то тихая комната? 믿음의 공동체 어떤 모임입니까? Или, может быть, это место верующих людей? 아니 어떤 일하는 일터입니까? Или, может быть, это какое-то место работы, вашей трудовой деятельности? 요즘은 인터넷 온라인상의 어떤 뭐 다른 장소입니까? Или, может быть, это какое-то место, которое вы увидели через интернет, или, может быть, еще какое-то другое. 주님께서는 우리가 늘 주님과 함께 먹고 자고 말씀을 나눴던 그 익숙한 곳에서 만나기를 원하십니다. Господь желает с каждым из вас встречаться именно в том месте, где вы привыкли быть. 혹시 주님을 놓치고 계십니까? Может быть, вы упустили этого Господа? 예전에 여러분이 그 주님과 친밀하게 먹고 자고 말씀을 나눴던 그 장소를 여러분 기억해내십시오. Поэтому вспомните, пожалуйста, то место в своей прежней жизни, где вы встретились с Иисусом. 그곳으로 가십시오. И пойдите туда. 그곳이 여러분의 갈릴리입니다. Там, именно там место вашей Галилеи. 주님 부활하셨습니다. Господь воскрес. 그리고 갈릴리에서 여러분이 알고 그 장소에서 여러분을 만나기를 고대하고 기다리고 И 있습니다. Он ждет вас на том месте, которое для вас является Галилеей. 이 부활의 기쁨이 우리 안에 충만하고 이 충만한 우리 기쁨이 우리 지역에 있는 사람들에게 복된 소식으로 증거되어져서 정말 수많은 사람들이 우리처럼 주 앞에서 예비하며 하나님을 영화롭게 하는 삶을 살아낼 수 있길 주의 이름으로 축원합니다. Пусть вот это воскресение, это событие, воскресение Иисуса Христа станет источником огромной радости для каждого из вас, чтобы через вас эта радостная весть, весть о спасении, весть о воскресении Господа Иисуса Христа, она распространялась до сердец многих других людей, которые сегодня вокруг вас, которые не имеют познания этой радости. Аминь. 기도하겠습니다. Помолимся. 하나님 부활의 귀한 날을 우리에게 주신 것 감사합니다. Господь, мы благодарим Тебя, Боже, за эту радостную весть о спасении. 주께서 부활하신 것을 믿습니다. Мы веруем, Господь, в это воскресение Господне. 이 믿음을 가지고 이 부활의 복된 소식을 우리 안에 품고 우리의 삶의 현장에서 그 복된 소식을 증거하는 삶을 살아내는 저희들 되게 하여 주시옵소서. Господь, мы верим в это воскресение, и Ты наполняй нас радостью, Господь, и используй, Боже, нас в том месте, где мы находимся, чтобы мы могли быть инструментом в деле распространения этой радостной вести о воскресении Иисуса Христа. 우리 주 예수 그리스도 이름으로 Во имя 기도드립니다. нашего Господа и Спасителя Иисуса Христа. Аминь. Аминь.